Друзья, давайте то, чтобы мы успели говорить о чем-нибудь или редактировать, сначала послушаем на французском языке. Французскоязычное население очень много в Европе и даже в Африке. В Африке, где Лиз Путин, ошибочно и с позором оттуда уйдет. Французы не допускают ни один шаг никому. Vous savez déjà que Poutine a astucieusement et insidieusement retiré Saïd Ibrahim Raïssi de la direction iranienne et Abdoulayan, le ministre des Affaires étrangères de l'Iran et d'autres après le départ d'Abdoulayan pour les États-Unis. Saïd Ibrahim Raïssi et Abdoulayan n'ont pas informé Poutine de ces voyages. Les voyages d'Abdoulayan ont donné un résultat positif. À propos du pays, les dirigeants du Hamas et d'Israël se sont mis d'accord sur l'apprivoisement de l'action militaire. L'exemple est l'échange de captivités. Poutine n'était pas content de cela et a donné au leader du Hamas la tâche de ne pas se soucier de l'échange de captivités et du nouveau verdict de paix Sarval du Hamas entre Israël et le Hamas. Mais Poutine, Trump et Xi Jinping ont deviné ou soupçonné que les voyages d'Abdoulayan pourraient mettre entre leurs mains l'histoire de l'Iran et des États-Unis. Poutine a consulté Trump. Xi et Jinping ont conclu contre leur volonté de destituer non seulement Abdoulayan, afin qu'il ne soit pas soupçonné, mais également de destituer Raïssi et Abdoulayan. Mais il n'est pas nécessaire d'en chercher d'autres. Poutine, Trump et Xi Jinping diront eux-mêmes comment et à qui ils ont contribué, et de l'autre côté, la route a déjà été abandonnée pour le remplacement d'Iana. En tant que militant international des droits de l'homme depuis 2006, et depuis 26 ans depuis 1998, j'ai appris l'intention de Poutine de poursuivre en justice. À ce jour, je demande à la communauté mondiale de porter plainte contre Poutine, Trump et Xi Jinping devant la Cour pénale internationale. Tribunal de La Haye et Strasbourg. Là, lors des interrogatoires, il deviendra clair qui d'autre a été impliqué dans ces crimes et même dans le cas de Nemtsov et de Navalny. Je vous ferai savoir que Poutine, Trump et Xi Jinping et Viktor Orban ont connecté depuis très longtemps une machine de propagande dans l'arrière-plan des citoyens européens pour détruire ceux qui les mettent sur leur chemin et interfèrent avec leur chemin criminel, y compris étant en fait locataire de Poutine de juillet 2000 à 2002. Locataire d'un grand objet de 6644 mètres carrés de l'ensemble du complexe commercial du Monde des Enfants dans la ville de Vinitsa dans la rue Katsubinskogo 78. Mon objet loué est l'un des 50 objets stratégiques de Poutine objets en Ukraine, pour lesquels Poutine a procédé à une vaste invasion de l'Ukraine indépendante afin de capturer l'Ukraine et de ne pas perdre vos biens et, un par un, de libérer le parrain Medvedchuk. Pour cela, je demanderai aux dirigeants des États-Unis, de la Grande-Bretagne, de la France et de l'Allemagne, où se tiendra prochainement le Sahameti en Suisse sous le drapeau de la paix et de l'arrêt de la guerre en Ukraine et en Russie, de m'inviter au non-parti officiel du programme. Car je regrette de ne pas être président, mais pour être documenté par des chiffres et par des dates. J'ai révélé des milliers de leurs crimes évidents et j'ai demandé à l'administration Sahamet de mettre parmi plus de 250 de mes vidéos documentaires afin que le monde connaisse la véritable politique de Poutine et de Trump en temps de paix. La société mondiale serait témoin des dernières séquences documentaires en Allemagne où Poutine, à l'époque de Trump,
me tient en détention avec l'aide de ces acras de Poutine du Kosovo extrémistes juifs et comment ils savent que je suis le père de 5 familles juives et ma mère à propos de mon grand-père. Les Tsars essaient que j'interférerai avec la préélection du président américain et de l'Ukraine afin que les Américains ne commettent plus d'erreurs et ne votent pas pour une personne anti-américaine et anti-européenne. Un ami de Poutine et Kinshim un vote pour une personne inappropriée qui confiera les clés de l'arsenal nucléaire et du complexe de missiles américains. Ces hackers de Poutine dans le sous-sol d'un immeuble de 3 étages à l'adresse Wiederkehrweg 15 IND 63 486 Bruchkobel S allemand me garde en otage sous surveillance 24 heures sur 24 et pression sur l'immigration et les services sociaux, ne m'enregistrez pas en tant que réfugié ukrainien. Il me donne 242 € et pour cela, je remplis juste mon téléphone et je ne mange même pas de pain pendant des mois parce que Poutine et Trump m'ont isolé non seulement des médias pour que ma voix ne soit pas diffusée le public, mais ils m'ont aussi isolé physiquement et économiquement et c'est ça la générosité. J'attends que ces hackers du Kosovo, avec l'aide de leurs mercenaires, et une femme albanaise au premier étage avec 3 enfants sortant d'un hôpital psychiatrique et pour sa libération, ils ont donné 15 chambres et voitures ou plus. Des toxicomanes de Somalie contre moi et s'il vous plaît, regardez dans mes dernières vidéos. Vous rétrécirez les couloirs de ce sous-sol de camp de concentration et vous découvrirez pourquoi Trump a récemment organisé ma tentative d'assassinat à travers 2 citoyens polonais et le numéro du local gouvernement. N. 2692 K la même Mercedes-Benz que le chef de la mafia Poutine à Bruchkobel MKK. Easy. 163. Ils sont arrivés à Bruchkobel et rencontré les citoyens afghans à Hanau et ils m'ont invité en Pologne pour éliminer les provocations en cours de route et en Pologne. Mon adresse est à Bruchkobel, cette maison est le centre de 1000 de leurs camps de concentration en Europe et d'ici jusqu'à 10 personnes par an, les opposants à Poutine, le Hamas. Trump et Orban ont mangé, sont sortis paralysés et dans ma main droite le majeur son système nerveux est défaillant, où il n'est pas sorti vivant de ces maisons en Europe. Allemagne. Bruchkobel, S. Germany. Tel. 016311763117. Tel. Plus 491 785613661. Tel. Plus 491, 78, 722, 70, 85. Tel. Plus 491, 577, 2129, 748. lexacarina@gmail.com mot de passe, crignalexar2000@gmail.com adaf.ad. Вот и слышали про все преступления преступники мирового общества. Не обвиняйте, пожалуйста, Израиль, Америка, Европа, что они были связаны с смертью Саида Ибрагима Раиси. Саид Ибрагим Раиси, он сам себя убрал, в первую очередь. Потому что то, что сделал или не сделал, но все равно был полезно у Абдуллаян, Хусейн Абдуллаян в Америке, который ездил. Это был правильный путь. Он решил какие-то конфронтации найти выхода из кризиса, выхода из тупика между Израилем и Хамас. Это был героические поступки. Но видите, как Путин? Путин такой человек. Путин такой человек, что 1988 мне, как директора самого большого предприятия в Украине, это рынок, промтоварный рынок, 7 километр.
который я являлся ответственным за более 2000 иностранных инвесторов. Этот рынок, который он был на уровне всего Союза СССР. Этот рынок, который мы четверо почти его построили, это был Добрянский Виктор Леонтович, где на его территории это был совхоз «Авангард». Покойный Добрянский уже нет. Ну, его зять Борис, и Василий Васильевич, Василий Савич, Анатолий и я. Мы построили такой огромный рынок по просьбе губернатора Одесской области. Но мы не пожалели. Мы делали не рынок, это город, который до сегодняшний день миллиарды долларов выходят в месяц и приходят. Жаль, что, конечно, в 2012, когда уже Путин подготовил замену Анатолия Медведя, это было специально, но с другой стороны у него другого не было доверенной лица. Он поставил Медведь, чтобы Медведь просто добровольно сдал Украину Россию, ну Путину. А Медведь это очень успешно работал. Он под названием Харьковского года или Харьковский договор обещал президента Зека, который дважды за изнасилование малолетки его посадили в Донецк, в область, где он родился. Это уже, который сейчас Путин говорит, что, пожалуйста, вот посмотрите, сколько вот совпадения, да, что я сегодня посмотрел выступление Путина, что после хунта и переворот в Украине, вот такой получился. Вы скажите, какой хунт, какой переворот, какой националисты, нацисты и бендеровцы. Если самые страшные националисты и ультра, я имею в виду националисты, не националисты просто так, националисты это нормально. Как говорит я помню его слова, поскольку я человек несторонний, ярких, вот такое заявление. Олег Тягнебука сказал, националисты это любовь к нации. Это правда. А если человек не любит свою нацию, значит Украина. А какой речь, чтобы его говорить? Можешь говорить на украинский, но ты русский. Можешь говорить по-украински, но ты молдаван, ты белорус. Ты какой-то любой другой. Но если ты говоришь по-украински и делаешь по-украински, и для украинский народ, это уже другое понятие. Но Путин это авантюрист. Это человек, который он мошенник. Вот посмотрите, да? 1998 года он звонит жене президента Украины Людмила Николаевна Кучма. Но он Кучма звонит, а Кучма был уже просто формально, а все его дело занимались его супруга Людмила Николаевна Кучма, которая чаще где-то с ней встречалась. Посмотрите, звонит, она приезжает в Одессу, где я возглавляю вот большой рынок предпринимателям. И имею свои точки огромные, имею в том же городе ресторан на Посмитной 14, имею в том же городе на улице Давженко 9В, это университетское здание. Я имел комплекс гостиничный, который все там остался, все взяли. Но были достойные люди, мы с ними сотрудники были, мы с ними работали, они даже вложили деньги, как и моих таких деньги, даже забрал Путин через своего брата Продиус, Владимир Степанович и Николай Продиус. У Путина есть два братьев, это Продиусы, которые родились в Казахстане без отца с мамой, а их вырос просто Медведчук по заданиям Путина, потому что у них было давнее дружественные отношения между Медведчуком, который стал его кумой,
и Путиным. Когда эти двое братьев выросли продюсы, уже у Путина стала проблема, что Путин уже это продюс или продюсы Путин, потому что мама молчала. И все это он упаковал их через своего друга Медведчука, говорит, забери, пожалуйста, пока народ Казахстана не бушует, и об этом не выскакивает уже до России, и Украина, и Беларусь, забери их в Украине, и они, как только уехали, они занимались грабежом, организованный преступник, параллельно вот и Продус занимались факультет физкультуры, педагогический университет в городе Винница. А вот туда, куда вот их он забрал. Там они сделали около 50 стратегических объектов, ну, криминальным путем для Путина, а они не платили. Слава Богу, что это нам остался, значит, украинцев. Вот. И получились вот за что как раз и он вторжение совершил под фальшивым лозунгом. Украина захватили хунты, революция не была, это нацисты, националисты, бендеровцы, а ультранационалисты, которые вот работали с его кумом и с кумом партнером еще, с кумом Медведчуком и партнером кумом, которые, они были уже вместе, вытягивал Путин их к себе. Это братья Суркас, которые тоже непростые люди, своего зята отдал Путину, а Путин его оставил для своего брата, потому что брат был наркозависимый и сильный боксер, и сильный, можно сказать, талант. С одной стороны, он ограбит мошенничество, которое девочки молодых отправляют в Европу, получает от 10 до 25 тысяч долларов, и они уезжают, а в Европу их никто не ждал, они стали проституткой. И если у кого-то хватало нервы, они приехали назад, и ни от кого было это с 10 до 25 получить. Или вы видите, как он откроет в цивилизованной, достойной стране мастерская по вертолету. Это вы читаете смешно? Я рядом был, я был директором всего торгового комплекса детского мира. Напротив меня был гостиница «Южный Буг», который они его захватили в государство. Вот, посмотрите, там же сидит директор этого мастерская, который он является одновременно директором этого комплекса гостиница «Южный Буг». Владимир его звали, он военный летчик был. Он успел, что более 1000 самолетов, которые вот когда вылетают самолеты здесь в Германию, я думаю, что это тоже Украина, это не ихний. Потому что видно, что это украинский самолет, это советский самолет. Вот и он их притащил, они сами прилетели, были рабочими, их назвали нерабочими. А как у него было доступа, что 1000 вертолетов украсть с бюджета военной в авиации, и никто не знал. А как эти вертолеты пересекали границы до Евросоюза? Они в разные, большинство было продано в страны, где вот Виктор Орбан, таких воров закона, как они, вот, и вылетели в других местах очень много, и до сегодняшнего дня эти вертолеты находятся тут, значит, Европа. Это беда. А Путин что? Это брат его делал, да? А брата он скрывал. И такой же брат, как он сказал, пожалуйста, и вот это 50 объектов, которые ты мне делал, чтобы не было там конкурента. А он конкуренты как быстро уберет. Видите, как делается? Его брат, это продюсы, дают гранаты или какой-то нибудь взрывчатки, в лифт поставили. Их конкурент Руслан по кличке Попика, Вишенка, в районе Вишенка Винница жил. Поставить его в лифту, лифт взорвется. Представьте себе, что лифт взорвется, но не конкурент Путина уйдет.
выходит от жизни вся семья. Что вы думаете? Поэтому, что не верит этого человека. Он начал от самой грязной, то, что он начал, убрал Анатолия Собчака. Отправил в Париж, сказал, вот это друзья Ким Чен Ына и Си Цзиньпин или Си Цзиньпин, вот президент, вот это китайцам в Париже дал задание, уберите Анатолия Собчака. Он не вернулся. А потом таким же путем он убрал моего юриста Татьяна Васильевна Боровку, она великолепная женщина была. Она работала, у меня здесь ищет опять свет, кто-то вот его сделали, не знаю, у меня полный, тут есть зарядки, но не работает. От меня не работает, для вас будет работать пока. Что, как получилось? Что этот же человек, Владимир Владимирович Путин, уже не хотел, чтобы стать миром города Санкт-Петербурга. У него мания высокая, самолюбие и культ личности. Он хотел, чтобы стать президентом, но доска, чтобы попасть на президентское кресло, это был Совет Безопасности России. Он взялся к этому. Вот там как раз и звонил меня, чтобы через Людмила Николаевна Кучма, через их подруги, через губернатора Одесской области, что пускай Евгений Хадаев не даст талибам, чтобы они их признали как власть в Афганистане, потому что на то время Талибан были на стороне Америки и Европы. Но как только через год 1999 они уже потеряют доверие перед Америкой, Европой и Израилем, уже Путин их будет захватить как охотник. Он стоит и ждет. И потом опять звонит через эту жену президент и говорит, передайте, пожалуйста, Евгению Хадафа, что он немедленно покинул Одессу, приезжает в Одессу и в Украине около 200 человек талибов, они будут его искать и уничтожить. Значит, ему жалко было, чтобы меня уничтожили, потому что все-таки я выполнил его задание, называется